Всем здравствуйте! Добро пожаловать на мой канал Таро и Ленорман. Знаки судьбы. Меня зовут Александра. И я предлагаю вам сегодня расклад. Старинный цыганский расклад. Что при пороге, что на дороге, что стучится, что гремит и чем сердце успокоится. Если тема вам интересна, располагайтесь поудобней, сосредоточьтесь на себе, расслабьтесь. Пока это свою колоду, можете погрузиться в приятные воспоминания. Вспомните что-нибудь приятное, доброе, какой-нибудь эпизод из своей жизни. Итак, колода готова. Смотрим, что у нас при пороге. Пятерка пентаклей, туз пентаклей, девятка пентаклей, мечей, девятка мечей, повешенный. И у нас что выходит? Девятка пентаклей. Тема карты, вот эти 5 карт нам обозначили сразу тему расклада. Здесь у нас правит раскладом мать пентаклей, то есть речь пойдет о финансах, материальной стороне. По первой карте что мы можем сказать? Карта бедности. Ну, вот в настоящий период, однако, есть возможность, она прям вот-вот у вас уже при пороге, возможность закрыть эту тему. Карта позитивная, но это пока только возможность. Вот смотрите, для того, чтобы реализовать, нужны что? Ресурсы и силы. Рядом мы видим девятку мечей, карта переживаний, бессонных ночей. Здесь у нас однозначно, о чем человек глубоко переживает. О чем вы переживаете? О материальной стороне, потому что этой карте предшествует пентакли, материальная карта. Вопрос серьезный, потому что вы не видите, как решить этот вопрос, как вашу жизнь направить в нужное для вас русло, потому что рядом две карты соседствуют, и поэтому мы можем толковать только здесь, толкование здесь одно. Развития никакого нет. Человек тяжело переносит ситуацию, для него вообще все перевернулось с ног на голову, и он даже пока не ищет выход, он не видит этой возможности. Возможность есть, но он не знает, как ее решить. Он не знает, настолько вот захвачен или растерян, не может собраться. Следующее, мы видим карту очень позитивную. Это карта девятка пентаклей, одна из мощных карт среди младших арканов, потому что она говорит о чем? Человек сам достиг своих тех успехов, которые и того материального благосостояния, которое он сейчас имеет. Для него нет проблем, он себя чувствует здесь очень хорошо, но это не касается, вот видите, мы начали вот именно с пятерки пентаклей, мы прошли и ничего пока не увидели, никаких действий, кроме переживаний. Значит, на пути, в вашем пути вот встретиться, вы получите от кого-то помощь, от кого-то помощь. Давайте посмотрим, от кого же это помощь, что у нас еще при дороге. Что к вам стремится? Вот, пожалуйста, маг. Вот мы уже видим какие-то первые отголоски. Дьявол. Угу. Сочетание вот такое. Четверка. Угу. Карта победителя. Ну, а действия мы опять же не видим. И что мы здесь видим? Да как-то тоже несколько тревожно, потому что маг, у него цели, он может сам, он активный, но он попадает в сети дьявола. То есть дьявол здесь вот какие-то серьезные помехи стоят, какие-то привязки и зависимости. Зависимости. Вот смотрите,
Что вас ждет? А вот ничего, движения никакого нет. То есть вы парализованы, у вас, ну, в переносном смысле слова, вы не действуете, никаких действий вы не предпринимаете. Почему? Да потому что вы зависите целиком, и вам не дает, вам перекрыли здесь полностью все пути. Вот как не старался здесь маг, но дьявола он так и не смог перешибить. Следующее, мы видим карту победителя. Ну, что здесь победитель? Ну, понятно, это не вопрошающий победил вот эту ситуацию, потому что карта успеха, достижения, она покрыла у нас что? Покрыла повешенного. Ну, а здесь у нас завершение периода. Возможно, для вас будет действительно выход из положения, и в буквальном смысле это будет достижением, вашим успехом, если вы вот поставите точку над вот этими своими планами, которые хотели реализовать, потому что они оказываются не жизнеспособными. Не жизнеспособными. Смотрите, два таких мощных аркана старших, казалось бы, да, ну, пока не время, как говорится, и не судьба еще их реализовывать. Следующее. Так, и что стучится в дверь? Так, что стучится уже вот-вот в дверь? Так, та умеренность. Ну, вот здесь какие-то карты уже колесница, изменения, какие-то перемены. И... Так, сила. Ну что ж, здесь удача на вашей стороне. Вы пережили достаточно сильно остро пережили. Возможно, сейчас еще находитесь в состоянии каком-то таком стрессовом, что вы не можете ничего делать, потому что не видите никакого выхода из сложившейся ситуации. На чью-то помощь надеетесь, но вы попадаете в кабалу, полную зависимость тогда от этих людей, к которым вы обращаетесь. Смотрим, что же у вас, что случится в вашу дверь. Случится, знаете, судьба благосклонна к вам. Благословно по десятке мечей вы отказались добровольно от своих планов, то есть вы не попали в эту зависимость, из которой, в общем-то, выхода довольно сложно выйти можно было, если вообще бы вышли. Ага, целым и невредимым, без каких-то потерь серьезных. Итак, нам стучится в дверь что? Умеренность. Ситуация стабилизируется. Стабилизируется. Но для этого что? Нужно изменить направление движения. Как мы уже здесь вот отмечали, что нужно отказаться. Вы отказались, выбираете новое направление, но здесь что возница, здесь нужно еще продумать, поставить цель, куда вы несетесь, потому что колесница здесь два коня, они разного цвета, то есть это разное направление движения, и задача без возничего их удержать в одной упряжке. То есть непростая задача, то есть непростые цели. И здесь мы следующее смотрим императрицу, но это все по плечу, это решаемо, вы понимаете, это решаемо, потому что здесь вам, возможно, помогут, или вы сами, у вас достаточно сил будет для того, чтобы себя мобилизовать и настроить на решение уже других задач. И карта указывает, что у вас этот ресурс есть, он еще не использован до конца, но время не терпит, и нужно делать, ну, принимать какие-то активные действия, и притом быстро. Это карта скорости, направление движения, карта скорости. Итак, мы смотрим. Здесь 4 старших аркана и один младший аркан. Это судьбоносные карты. То есть от того, как вы реализуете, как вы впишете сейчас в свои новые направления, с какими задачами и целями зависит ваше будущее. Если, потому что карта умеренная, да, баланс достигнут, но баланс достигнут, карта достаточно такая спокойная, а здесь уже начинается по нарастающей. Действовать нужно, как говорится, и немедля, не теряя
времени. А теперь что же гремит? Это что стучит, а что гремит? А стучало довольно громко. Вот так, а гремит у нас что? Вот, а гремит. А делать мы что-то ничего не можем. Как-то мы медленно все разворачиваемся. И плавно просчитываем все медленно. Вот он баланс, вот он участок, вот правосудие. Вот карты неактивные, знаете, карта неактивная, и в итоге мы имеем еще пажам мечей. Ну, давайте их проанализируем. Итак, что гремит? Вот громкого здесь ничего, таких карт нет. Вот предыдущий ряд, да, там было достаточно громко. Но читаем, позиция такая, и поэтому карты толкования должно быть в разрезе вот, именно вопроса, который здесь заложен. Восьмерка мечей, карта не действий, вы связаны. Вот несмотря на то, что надо бы, да, надо бы стучалось, это то, что постучалась дверь, на что должны предпринять, а вот да, пока ничего, по карте рыцарь Пентакли медленно думает, такой тугодуманный товарищ, да, но правильно мысли, правильно планы, он не начнет действовать до тех пор, пока все не просчитает так. А что мы, с чем мы сталкиваемся здесь? Да, здесь правосудие, равновесие, тут все, мы должны достигнуть баланса. Именно баланса, тогда что, где, когда и сколько это, во что это обойдется. Это все, как говорится, во власти этого рыцаря. То есть движение есть, движение будет, это однозначно, но не так быстро, как хотелось бы. А здесь много вопросов не решен. Для того, чтобы достичь баланса, что это нужно еще дополнительно, есть тайна, здесь еще не все вам известно доподлинно. Почему вы не можете двигаться? Да потому что вот ему не все, и он не все может учитывать. Не потому что он не хочет, а потому что ему это еще не дано, ему не ведано. Здесь вот что-то большое, как говорится, здесь у него есть пробел. Пробел в какой-то информации. А вот по Пашде что? Это вот исследователь, это такой достаточно агрессивный, это знание, это обучение. То есть эта карта подтверждает вот жрицу. Потому что это глубокие такие знания, которым не достает вам для того, чтобы решить. И вот вам и весь вот этот игром и заключается в том, что время не требует, время не ждет, нужно решить, а решить мы пока вот так сразу насколько не можем. А вопросы, еще раз напомню, касаются именно финансовой стороны дела. Итак, в итоге, что же, чем сердце успокоится? Итак, двойка мечей. Что мы здесь увидим? Двойка мечей. Человек закрыт. То есть пока временно здесь затишье. Поставил крест пока на этих вопросах, потому что нет возможности для того, чтобы, как говорится, сразу реализовать то, что мы видим в третьем ряду. Здесь ему приходит решение, что он успокоился, пришел в себя и, в общем-то, начинает с маленького, с небольшого. Вспоминает то, что он знает, плюс какие-то знания уже он приобретает. И что здесь по 5Б? Берет кредит. Без кредита здесь не обойтись. Берет кредит и строит планы. То есть реализация планов. План, да, он его реализует, но результат он увидит еще не скоро. Но результат будет положительный. Это карта
надежд, это такого отдаленного будущего, реализация планов. Только звезды далеко, они яркие, они сулят нам ему победу вопрошающему. Поэтому здесь нужно будет работать, нарабатывать. И что видим, кубки? У вас все получится. Получится, потому что, в общем-то, здесь правильно сделаны выводы в результате всего того, что произошло, каких-то поражений здесь у вас. Правильно выводы сделали и нацелились уже. Ну вот смотрите, единица начала, начаться сначала. Это достаточно позитивная карта, эмоционально позитивная, она наполнена, и вы уже подошли к тому, что вы готовы, настолько переполняют эмоции позитивные, что они вас, что они прям выплескиваются наружу, настолько вы желаете уже достичь того результата, и плюс вложить, и работать, все вам здесь уже по душе, все по душе. И независимо от того, что вы сами прекрасно понимаете, что это будет еще не скоро, но лиха беда начала, а начало очень даже у вас неплохое. Вот чем сердце и успокоится. Собственно говоря, неплохой расклад, неплохой расклад. Если здесь вот нужно пережить только вот несколько таких сложных периодов, несколько сложных периодов в своей, ну, в ближайшем будущем. Это расклад где-то на 3 месяца, не больше, в ближайшем будущем, потому что вы пережили, вы приняли очень мудрое, непростое для себя решение, для того, чтобы как-то отказаться от тех затей, которые идей или затей, которые у вас были в начале пути. Но, я говорю, правильно сориентировались. Возможно, вам кто-то подсказал, потому что здесь императрица, здесь сила, то есть кто-то ну, вмешался с самыми такими добрыми пожеланиями. Ну, вот здесь вот вы, сложно пришлось, пока успокоились, пока просчитали, пока все себя успокоили, перевели себя в ресурсное такое более-менее состояние, и уже пошли, уже немножечко, как говорится, просчитали, проработали то, что упустили когда-то, может быть, забыли, знаний так немного понабрали для того, чтобы работать дальше. И вот, пожалуйста, процесс уже пойдет. Здесь мы не видим большого результата, но мы видим здесь уже что? Мы видим начало действий. Начало действия. Активного действия нет, но вот работа потихоньку. За счет кредита вы можете дальше развиваться. Ну вот на сегодня, пожалуй, все. Если расклад понравился, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч!